Привет! Здесь для вас старинная цыганская выкладка и старинные цыганские карты. Это красные карты, то есть карты победы, успеха, любви и деловые тоже, потому что трифовая масть была на дне у колоды. А мы посмотрим такую выкладку. Стучит, гремит, на пороге стоит. Такая у них рубашечка. Я приглашаю вас на расклад от чистого сердца и актуально тогда, когда вы расклад нашли. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что дверь откроет? Что сердце успокоит? И последняя позиция итога. Что всю масть перекроет? Это просто предиагностика. Сигнификация вашего сейчас, вашей ситуации, вашей жизни. Здесь у нас сигнификация, значит, что главное. И у нас здесь семерка червовая, девятка бубен. Девятка бубен — это большие деньги или бумаги, которые будут реализоваться, ценные бумаги, там на владение или на визы, что-то будет реализоваться ценного. И тоже карта сердца. То есть вы ценность в сердце у вашего партнера, самая большая ценность. И с другой стороны, это карта аисты, как Полинорман. И здесь у нас, вот, видно, да? Здесь у нас семерка червовая, это встреча. Это свидание, встреча любви. Это была диагностика. А я сейчас буду начинать расклад. Итак, первая позиция. Стучит. Как бы идет издалека, да? Вначале стучит так нежно, и трудно даже услышать этот стук. А потом гремит уже более громко, что вот-вот будет. Потом на пороге стоит, вот-вот случится. Дверь откроет, что сердце успокоит, и что всю масть перекроет. Так, что же стучит? Стучит. Пиковый король – это бывалый человек, знающий жизнь, и это тоже может быть новый знакомый. А также звезда. Звезда – это, конечно, знаете, потому что здесь с пиковой двойкой – это как двойка меча. То есть те проблемы, может быть, задачи сложные, которые вы не могли долго решить, или влияние чье-то, оно уйдет, потому что звезда – это успех. Успех над проблемами – это решение сложных задач и проблем. И третья карта – пиковая дама. Пиковая дама вообще в Ленорман – это хорошая карта, потому что если у нас на карте госпожа 29-я пиковая дама, так это говорит о многом, да? То есть женщина, которая знает жизнь, которая имела опыт. Знаете, жизненный опыт не всегда сахарный, да? И это человек, который путем своего опыта понял, что ему делать. То есть это может быть кто-то вот вас любит, но это сердечная боль, здесь сердце, такой амур, потому что, может быть, было связано с тем, что между вами были препятствия. Потому что и пиковый король, и пиковая дама, еще и звезда. Вот это стучит. Говорит о том, что, может быть, между вами много препятствий, много было всяких неприятностей, связанных с влиянием третьих лиц, безденежьем или более глобальных каких-то давлений на вас, да. Но я хочу сказать, что звезда – это освобождение от давления, потому что вообще звезда – это легкость. Легкость неба, легкость бытия между вами. То есть стучит, что вы начнете общаться. Вы знаете, здесь еще король пик – это карта невесты, то есть перемен. Начнете общаться, человек выйдет на связь, то есть амур, звезда, что-то исполнится, какая-то мечта, съедетесь, приедете в гости, все будет хорошо, вы будете вместе. Вместе со своей звездой, то есть со своей удачей. Это стучит. Что гремит? Что гремит, что стучит, что на пороге стоит. Итак, что стучит? Гремит, вернее. Да, дороги идут к вам. Дальние, близкие дороги, да. А здесь у нас большие деньги, сейф такой открытый. Давай вкладывай денежки. Сохраняй денежки на квартиру, на дом. Можно будет накопительством заниматься, то есть сохрани денежки для дома. Как сказала, так и есть. Эту карту еще даже не увидела. Денежки будут на дом, на квартиру, на покупку недвижимости. Смотрите, в сейфе денежки будут лежать, и эти денежки позволят вам купить недвижимость. Это вообще шикарно. И тоже дороги откроются к дому, дороги к дому родному, дороги к родному порогу, да, дороги к порогу. Очень хорошо. Это у вас гремит. Да, откроются дороги на счастливый дом, потому что шестерка червовая вместе с картой дом
Это утренние дорожки, ранние дорожки. То есть скоро у вас все будет хорошо. Червовая масть – это любовь. И здесь в 3 раза улучшится доход, может быть. И когда в 3 раза улучшится доход, вы сможете дом купить. И теперь, может быть, вы или в тупике, или на развилке стоите. Но это все временно. Это все временно. Временная трудность, я бы сказала. Итак, что же на пороге этого дома? Вот дом уже вышел. А что же на пороге этого дома стоит? Орден. Орден и трифовый валет. Трифовый валет у нас хлопоты деловые. И орден – это значит удачные будут деловые хлопоты. Кто-то, может, работу ищет или по работе переезжает. Это будет очень удачно все складываться. 8 бубен – это вообще, когда вы строите свою финансовую свободу, финансовую независимость, карьеру, или ваши дети, или ваши родные. И сейчас, в этот момент, как будто зеркало разбилось. Вы не знаете, может быть, вы потратились на то, что, в принципе, жалеете сейчас, да? Или же долгое время денег не было. Вот как бы зеркало разбилось. Говорят, bad luck там какие-то годы будет. Но это не у вас. Потому что бубновая масть, это уже вот, может быть, ваши предки разбили зеркало. Или ваша мать когда-то разбила зеркало. Но теперь вот этот негатив с разбитого зеркала, он уходит. Потому что следующая карта башни говорит о том, что работа будет, а значит будут средства. Может быть, долгое время не было денег, потому что ну вот зеркало разбилось, это метафора того, что какие-то были препятствия, помехи, влияние других людей, рецессия, ну, какой-то кризис большой денежный, да. Но сейчас десятка трифовая – это весь этот жизненный опыт, даже негативный, из-за того, что вы долго не могли себя найти, да, долго искали то, что вы можете делать. Здесь карта башня вместе с очень большой картой деловой, десятка трифовой, говорит, что у вас дела пойдут. И вот это уже на пороге у вас стоит. Дела пойдут. Вы добьетесь результатов огромных в делах. Так, смотрим дальше. Что дверь откроет? Что дверь откроет вам, тому, кто пришел? Каждый услышит свои слова. Можно одну из этих 3 карт взять, из этих триплетов, или же все 3 смотреть. Пастушок, но это, конечно, кто-то за вами следит, наблюдает, кто-то вас спасает, помогает вам. Вы еще пока этого не знаете, но так оно и есть. И это валет пик. Это, знаете, напрасные хлопоты врагов, потому что здесь вот, как знаете, по описанию, есть такой псалом, как «The Lord is my shepherd», как перевести, «Бог мой проводник», что ли, да? Вот это вас кто-то курирует, вам помогает, и это может быть кураторы рода, или же ваш любимый человек за вами следит, вам помогать будет. И даже если есть враги, или какие-то напрасные хлопоты врагов, то они все не смогут вам навредить. Следующая карта лев. Лев – это успех и большие деньги. И 6 бубен – это скоро у вас будет прирост либо денег, либо силы. Вернете свою силу, которую потратили на что-то, что вам не нужно было. В общем, напрасные хлопоты какие-то были. Да, это напрасные хлопоты. Если вы свою силу потратили, то скоро силу вернете. И карта книга – это карта судьбы. Вам по судьбе было эти трудности пройти, никуда не денешься. Такова судьба, мои дорогие. Здесь нужно сказать «было да прошло». Вот, очень хорошее выражение «было да прошло». Карта судьбы говорит, что сейчас будет все лучше. У нас здесь червовый валет. Это намного лучше, чем пиковый. Пиковый король, вернее валет. Напрасные хлопоты. А червовый король – это любовные хлопоты. Это очень хорошо. То есть я вижу здесь, что по судьбе вам какая-то любовь, избавление от трудностей, деньги и успех. Лев – это очень хорошая карта. Но иногда лев – это плохая карта. Это может быть шок, неприятности, обида, злость. Так что я скажу, что у врагов у ваших будет обида и злость. Бумеранг уже запущен. Потому что здесь вот обида, злость, и это враги. У врагов будет обида и злость. Они будут обижаться прежде всего на себя. До сих пор обижались на вас, считали, что вы виноваты в чем-то, поэтому вам вредили, что на самом деле неправда. Теперь враги будут обижаться сами на себя, потому что они поймут, что бумеранг идет, потому что они сделали что-то плохо. Итак, стучит, гремит, на пороге стоит, так? Дверь откроет. Что сердце успокоит? Что сердце успокоит? Письмо любовное, денежное, приход денег, выплаты, зарплаты,
новая работа с хорошим контрактом. Хлопоты бумажные, денежные увенчаются успехом. Какие-то ценные бумаги, это то, что я вначале сказала. А здесь карта госпожи, это самая главная карта в колоде, она вышла. И вот это для вас самое главное, пожалуй, потому что вот это ваша карта. Да, вы здесь как вопрошающий, то есть у кого есть вопросы к высшим силам. И здесь вы как тот, кто задает вопросы. И ответ такой: ценные бумаги, деньги, какие-то хлопоты бумажные увенчаются успехом. Тройка червовая, в этой колоде самая лучшая карта. Она вместе с картой Солнца. Для вас солнце, для вас успех, для вас любовь, прояснение пути, выздоровление, все самое лучшее, ясная погода на душе, прекрасный климат в семье. Это карта притяжения позитива, это карта исполнения желаний, а также карта большой радости, большой любви. На пороге у вас большая любовь. И что сердце успокоит? Именно это вам сердце успокоит. Потому что то, о чем вы мечтали, реализуется. Ну вот по этому раскладу, сами, дорогие мои, видите, да? Все, о чем вы мечтали, у вас, именно у вас, кто пришел ко мне на расклад, реализуется. И очень рада. Итак, что всю масть перекроет? Что всю масть перекроет? Так, туз червовый, домашний очаг, девятка пик и карта роза. Это, знаете, боль любовная, кто-то хочет попросить прощения. Ключ, моя любимая карта. И деловая карта, четверка трифовая. Четверка трифовая, когда есть стабильная работа, может пока нет, но будет. И успех в делах. Это четверка трифовая. Здесь сомнений нет никаких. У вас будет большой успех в делах. И еще здесь это карта лиса. Да? Fox in close from... Подождите минутку. Trust of acquaintance, seeking... Вы знаете, иногда лиса означает какая-то лиса в доме у вас. Это может быть мать, которая хочет, чтобы вы поступали по ее принципам, и вам это, не хотите так делать, как она. Кто-то вас на что-то толкает из домашних. Там дети толкают нас еще как, или родители манипулируют вами из большой любви, или ваш любимый человек на что-то толкает. Здесь какой-то обман домашних. Обман домашних раскроется, потому что девятка пик и роза говорит, что да, обман домашних раскроется. Если есть какая-то ссора, вы помиритесь, потому что какое-то время вы были в ссоре. Будет ключевое какое-то примирение, и вы найдете примирение какое-то, потому что я вижу в домашнем очаге сейчас есть какая-то лиса. Негатив какой-то есть в доме у вас. Может, вам нужно разъехаться с какими-то домашними. Кому-то из вас, не обязательно всем, но кому-то нужно разъехаться с домашними, потому что они на вас плохо влияют. И это, пожалуй, ключевое. Вот это будет меняться. Может, квартиру другую снимете или вообще переедете в другой город, в другую страну. Мы не привязаны ни к какой земле. Мы не нужны никому ни на своей земле, ни когда мы где-то едем. Мы нужны только себе. И это карты всегда говорят. С нами всегда наши предки, всегда наш род, где бы мы ни были. И это выстрадали вы. Вы выстрадали независимую жизнь. Вот это расклад независимой жизни, которую вы выстрадали. И если кто-то из ваших домашних так не думает, но это их собственные проблемы. Понимаете? Потому что вы выстрадали независимую жизнь, на которую вы имеете полное гражданское право. Полное. А я сейчас хочу посмотреть, меня просили слушатели, так очень удобно, экстра совет для знаков зодиака по стихиям. Начнем мы со стихии огонь. Это у нас овны, львы и стрельцы. Какой даст вам этот расклад деловой, персональный, личный совет? Я буду брать по 2 карты на советы. Ой, клевер в делах, повезет в делах. И знаете что, враги отступят. Это карта шестерка пик. Это кто-то, кто вам посылал негатив, она формируется вместе с картой мыши. То есть кто-то хотел, чтобы у вас были потери, но этим людям будет бумеранг, он уже запущен. Почему? Ну, потому что клевер у вас. Клевер – это удача, успех, это счастье, особенно в делах. Кто-то вам ставил подножки, непорядочный конкурент, который вас оболгал, может быть, или на работе кто-то сплетни пустил.
Вот, ну, вообще-то личные дела, домашние дела, это же тоже дела, да. Кто-то может, вот, как я говорю, была лиса, да, еще и крысы. Это несколько родственников, которые здорово хотели навредить. Но им будет бумеранг, потому что шестерка пик, это непременно вот получит сполна за то, что делали плохо. Но а у вас вот клевер, возвращение вашей удачи, огненные знаки, шикарно. Смотрим теперь знаки стихии Земля. Девы, Тельцы и Козероги. Так, у нас здесь лилии. Долгая и счастливая жизнь. И долгая и счастливая карьера. Много работы. Если смотреть по этой карте, какие-то были у вас преграды, которые вы теперь пройдете, да, потому что десятка пик — это большие преграды, это большие враги, много неприятностей было в последнее время. Но смотрите, вот похоже на предыдущий расклад для других знаков, да, как бы все неприятности уходят, это точно, потому что здесь плетки, кто-то вам хотел вредить, это карта ведьмы, плетки, то есть кто-то ходил, может, к колдунам даже, знаете, кто пошел к колдунам, чтобы вам навредить? Раньше что идет, это сразу идет бумеранг. И колдуну, потому что ключ-замок, колдуны наказаны будут. И тут же буквально наказан тот человек, который пошел к колдунам, да. Ну и следующая карта объясняет, что будет у вас чисто, потому что как бы вам враги яму не копали глубоко, они сами в нее и попали. А у вас лилии, а у вас дела идут хорошо. И здесь, может быть, были трудности деловые какие-то, или в семье, или на работе, потому что семья тоже дела, да. Сейчас это все вы проходите, и у вас будет лилия. Это долгая, счастливая жизнь и доверие. Доверие между вами восстановится, если кто-то это доверие нарушил сознательно. Так, хорошо, хорошие советы. Карты растений, карты благословений, клевера, лилии выходили. А теперь стихия воздух, весы, близнецы, водолеи. Ой, аисты, семерка червовая, шикарная карта. Кольцо еще лучше. Вы здесь проходите как дама червовая, вас любят, вам дарят подарки, у вас много денег, чтобы самой себе любимой купить подарки. Эта карта, конечно, большой удачи, больших денег, большого счастья, выполненное обещание. То есть кто-то обещал любить и выполнит обещание. И здесь у нас карта аисты, это или переезд, или изменение в доме, со знаком плюс. В доме все поменяется, все будет хорошо, у вас будет счастье в доме, взаимопонимание, любовь. Это карта большой любви, кстати. И когда аисты вьют гнездо на вашей крыше, это означает, что вы под благословением. Вы под благословением. Потому что все птицы, кстати, это ангелы. Не зря же уже у нас ангелы с крыльями приходят к нам, да? Но птицы — это намек на то, что они ангелы, которые принесут вам благополучие, любовь, тепло. И, может быть, у кого-то дети, внуки, ну что-то очень хорошее. И будет взаимное доверие, в общем, шикарнейший расклад для знака воздуха. Но вообще-то у вас все знаки есть в вашей карте рождения. Все буквально. Какие-то в большей мере представлены, какие-то в меньшей. Поэтому я советую все советы смотреть. Еще для знаков вода. Стихия вода, рыбы, раки, скорпионы. С кем-то заключите договор, либо же выйдете замуж, или же как бы renew your vows, как это сказать, но подтвердите ваше намерение быть вместе, да. Есть такой обет, есть такой церковный ритуал, когда люди дают друг другу опять обещания, то есть обновляют их венчание, да, вот такой ритуал есть. Не знаю, есть ли в вашей церкви, но есть такой ритуал. Но мы обновляем обещания друг другу каждый день, когда решаем, что, окей, сегодня мы вместе, ну а дальше видно будет. Но здесь, конечно, человек в вас вкладывается, он решил быть с вами вместе, здесь нет никаких сомнений. Он вас любит, это карта страсти, потому что если две такие карты выходят, это карта страсти. Это карта рукопожатия, говорит, что, может быть, вы подозреваете или вашего мужчину, или кого-то из вашего окружения в чем-то,
в чем-то подозреваете? Нет. Человек вам верен, надежен, и карта змея здесь проходит как мудрость именно в этом сочетании, потому что все карты, как знаете, их очень много значений, все зависит от сочетания. Если это в деловой сфере, то это деловые какие-то ум деловой, может обновление профессии, какой-то курс пройдете по профессии, это даст вам, даже кого-то там встретите интересного, которому вы понравитесь. Но здесь, конечно, вы и деловой человек, вы человек, которого любят. Это очень хороший прогноз. Это прогноз на долгую стабильную жизнь. Прекрасно, мои дорогие. Просто замечательно. Какой хороший прогноз. Я Лена из Канады, кто не знает. Подписывайтесь на канал. Но самое главное, смотрите такие видео, когда вам хочется, потому что это медитация, это анализ вашего будущего. Как можно этого не делать? И это никогда не грех. Это просто форма духовности, так что смотрите. Пожалуйста, если вы смотрите из РФ, смотрите, пожалуйста, через VPN. VPN – это такой аппликация или, как сказать, приложение. И это важно. Это важно для вас и тоже для того, чтобы быть благодарными мне. Если кто в других странах, да, кстати, Беларусь тоже, смотрите через VPN, пожалуйста. Приходите ко мне на расклады из других стран, пожалуйста, ставьте лайк, ну из всех стран можно ставить лайк. Можно сделать супер спасибо, огромное спасибо тем, кто сделает супер спасибо. В ваше время, когда смотрите, я увижу, что вы сделали супер спасибо, потому что в комментариях будет видно, что это вы сделали супер спасибо. Я благодарю от сердца. Можно на моем сайте послать донат, переход на сайт есть под каждым видео, или стать спонсором канала. Но этого делать не обязательно, только если от сердца хочется. Благодарю вас от души. Пусть провидение, Бог, ангелы вам помогают всегда и во всем. Я знаю точно, что вам как профессионал еще пригожусь. Это значит, что мы скоро увидимся. Пока, мои дорогие.